ревность. У всех женщин одинаково. Вот до недавнего времени вот рассказывали такую историю, что у нас один председатель горисполкома решил открывать новую птицеферму. Это было на полном серьезе. Новая птицеферма, он должен разрезать красную ленту, как все руководители, он приехал с женой. Разрезал красную ленту, все нормально. Он пошел по правой стороне птицефермы, а его жена пошла по левой стороне этой же птицефермы. Ну, жена председателя горисполкома, его сопровождает директор этой птицефермы, все объясняет. Вот здесь у нас петухи, здесь у нас курицы, а вот там у нас маленькие петушки, а здесь у них как бы брачный месяц медовый. Вот пускаем куриц, петухов. Она говорит, все понятно, спасибо. Я одну вещь хочу уточнить, просто для себя. Вот вопрос немножко, может, не скромный. Вот нормальный, живой, здоровый петух. Сколько раз за сутки этот петух, культурно говоря, близко разговаривает с курицей? Грубо говоря, топчет. Сколько раз? Очень хороший и умный вопрос. Наши специалисты подсчитали, нормальный здоровый петух за сутки курицу топчет минимум 9 раз. 9 раз. 9 раз? Вот это мужчина. Вот это петух. Передайте это быстро моему мужу, председателю горисполкома. Этот побежал. Подошел к председателю. Товарищ председатель, ваша жена у меня спросила, сколько раз за сутки петух топчет курицу. Я сказал 9 раз. Она сказала, быстро передайте моему мужу, я вам передаю. Серьезно, 9 раз топчет, да? Нет, если настроение хорошее, до 14 раз доходит. А что, не верите? Нет, я верю, все нормально. Просто я тоже хочу задать один вопрос. Он как, одну и ту же курицу топчет 9 раз? Да нет, что он, дурак, что ли? Там же куриц дофига, которой нравится, ту и топчет. Вот это быстро передайте моей жене, пожалуйста.